Еще один женский образ выразительный. Для тех несчастных, кто словом первым и первым взглядом твоим сражен, ты есть была и прибудешь перлом, женой нежнейшей из нежных жен. В округе всяк, не щадя усилий, твердит, как дивны твои черты. Но я-то знаю, что среди рептилий опасней нет существа, чем ты. Под нежным шелком в дыму фасона, свиваясь в кольца, как на показ, сверкает туловище дракона. Но этот блеск не для третьих глаз. Для третьих глаз ты в нарядной блузке сидишь изящно, глядишь светло, читаешь что-нибудь по-французски, к примеру, Шодерла де Лакло. Не только зубы, но также десны и даже губы твои, клянусь, столь кровожадны и смертоносны, что я и сам иногда боюсь. И тем смешней слепота, с какою очередной обреченный франт, рисуясь, топчется пред тобою, как дрессированный элефант. Отмечен смертью любой, кто страстью к тебе охвачен, любовь и моя. Однако к счастью или к несчастью, об этом знаю один лишь я. А я не выдам, не беспокойся, чем навлекать на себя грозу. Уж лучше сам, развернувши кольца, прощусь в логово, уползу. Да-да-да-да!